Здравия всем слушателям, подписчикам моего канала. С вами Виктор Максименков, и в этом видео я вам предлагаю разобрать всю информацию, которую удалось собрать по птицелюдям. Да, действительно, по всему миру, во всех временных эпохах существует масса информации о наличии тех, кто имел возможность передвигаться по воздуху при помощи крыльев, при этом был очень человекоподобен, хотя имел и некоторые отличия. То есть в этом видео я предлагаю разобраться, кто они, какие являются варианты, откуда они произошли, существуют ли они сегодня, для того, чтобы вполне вероятно найти выходцев из подземной цивилизации Земли, которые сегодня живут рядом с нами. И познакомиться с теми эффектами, которые они производят при своем полете. Поэтому давайте начнем. Дело в том, что когда мы изучали жителей Аида, мы столкнулись с тем, что многие из них обладают крыльями. А то же самое мы видели и на поверхности Земли, о том, что множество культур содержит информацию о тех, кто путешествует по Земле с крыльями. Тот же бог Танат, которого я очень считаю, что это искажение потом мы встречаем как сатана, то есть он прилетает к ложе умирающего, чтобы срезать своим мечом локон с его головы и исторгнуть душу. То есть кто-то, кто выходит на поверхность Земли и перемещается при этом при помощи крыльев. Тот же бог сна Гипнос, он неслышно носится на своих крыльях над землей с головкой мака в руках и льет из рога снотворный напиток. То есть опять же крылья, и опять же не просто это житель подземного мира, но он появляется и в нашем мире. И обладает возможностью усыплять, в том числе даже богов, не то что просто людей. То же самое мы встречали и Кер, демонические существа, духи смерти. Они тоже рисуются с крыльями, но эти греки их представляли в виде крылатых женских существ, которые подлетали к умирающему человеку и похищали его душу. То есть опять же крылья, опять же поверхность земли, опять же живут под землей, но выходят на поверхность, чтобы похитить душу умирающего человека. Особенно если речь идет про какие-то битвы. Где-нибудь там хватает раненых и тащат или души, или тела, непонятно что. Вот давайте с этим разбираться. Потому что те же фурии, опять же, еще один вид летающих существ, которые обитают под землей, но выходят на землю для того, чтобы преследовать преступников, при этом ввергая преступников в безумие. Я смотрю, и в наше время фурии или иринии преследуют многих, потому что как не откроешь телевизор, там этого безумия хватает. Поэтому давайте продолжим и будем разумными людьми и найдем все сведения на эту тему. Если вспомнить тот же самый Афинский Акрополь, а именно с ним связаны фурии, они же иринии, что богини мщения эти. Так вот, место их обитания, то есть выход из подземного мира по факту, это пещера на склоне Афинского Акрополя, где есть вход в подземный мир. По факту это мир Аида, то есть одна из подземных цивилизаций. Если мы продолжим наблюдать тот же регион, вот любимая мной картинка, где из горы Стромболи обитают черти, они вылетают. То есть, опять же, еще одно свидетельство, что появляются эти летающие существа с крыльями, да, не всегда человекоподобно, из-под земли, причем в районе вулкан или гор. Ну, самое такое страшное из этих обитателей Аида и тех, кто люди встречали на поверхности, это гарпии. Но, внимание, если мы смотрим на это слово с русской точки зрения, то это те, кто выделяют гарь при полете. То есть живут они под землей в Аиде, а при полетах выделяют гарь. Так давайте покажем современных гарпий. Вот они, эти современные гарпии, вот они несутся на своих крыльях, выделяют гарь при полете. Да, может и крылья у них не совсем эластичные, может и костюмы не расписаны в какие-то страшные рожи, может они не издают какие-то страшные крики, но очень похоже, согласитесь. То есть человек в специальном костюме, причем современный уже человек, как бы, передовые разработки.
Друзья, как вы знаете, я давно сотрудничаю с Синтезит. Сейчас у них очень серьезная распродажа. Скидка до 40% на всю продукцию перед праздником 8 марта. Но акция очень короткая, только до 9 числа. Поэтому, кто не пробовал, рекомендую воспользоваться возможностью, так как такие акции у них очень редко происходят. Кто не знает, Синтезит — это биодобавка на основе железа с очень большой эффективностью. Препарат способствует улучшению кровообращения, увеличению энергии и общего самочувствия. Эффекты, подтвержденные как исследованиями, так и отзывами. Первый — это снижение холестерина и возрастание ферментов АЛТ, АСТ. Второй — повышение активности, которая работает на клеточном уровне. Третье — улучшение реологии крови, микроциркуляция и ее разжижение. Четвертое — помощь сердечно-сосудистой системы. Пятое — нормализация железа в крови. У них более 500 видеоотзывов на канале и порядка 10 серьезных исследований. Всем рекомендую их почитать, так как, возможно, найдете для себя очень полезные свойства. Но то же самое мы находим и в древних цивилизациях. Вот она, Анкара, музей анталийской цивилизации, хетты. Вот мужики с крыльями держат сосуд, то есть даже поднимают фактически сосуд. 4 мужика с крыльями поднимают какой-то гигантский сосуд. Но то же самое мы видим и в Мезоамерике, где этим скульптурам как минимум по 1000 лет, по минимуму. И мы видим опять же мужчин с крыльями. Вот это, что слева, сразу видно, что он просто маску как бы снял свою, которая его при полете защищает. И опять же мы видим какой-то сверхкостюм, который с крыльями, которым помогает перемещаться, летать. Они, конечно, были божествами для всех, потому что они все-таки умели передвигаться по воздуху. Этот тоже, второй он тоже маску снял, как бы с головы переместил ее чуть ниже. Если надо, он опять ее наденет и опять сможет летать. То есть видно, что он одет в какой-то специальный костюм как раз для перемещения на больших скоростях и под воздействием ветровых нагрузок. То же самое Лаи вот обращает наше внимание, что золотой артефакт майя, которому, как я говорил, чуть меньше 2000 лет, он очень похож на современный реактивный ранец. То есть, опять же, мы видим, что это существа, скорее всего, имеющие техногенную природу, просто человекоподобные, которые одели специальные технические костюмы. Причем даже более совершенные, чем есть у нас сейчас. Для того, чтобы подтвердить, у нас есть уникальная возможность подтвердить это тем, кто эти полеты совершал в наше время. А это Гребенников. Многие считают, что этого не было или не могло быть. Но всегда, как говорится, дьявол кроется в деталях. А какие детали? Вот давайте послушаем, что он описывает, как он описывает свой полет. Меня снизу не видно не только из-за расстояния. Даже при очень низком полете я большей частью совсем не отбрасываю тени. А как, если я все-таки становлюсь видимым, как люди видят его? Либо светлый шар, внимание, шар, либо диск, либо подобие вертикального или косого облачка с резкими краями, которое движется как-то не по-облачному. Кто-то наблюдал плоский квадрат размером с гектар. Ну, о чем это говорит? О том, что перемещение того же Гребенникова в какой-то специальной биологической сфере, каких-то излучений, а ведь он открыл эффект полостных структур именно из природы. То есть его перемещение таким образом приводит к тому, что он похож или на шар, или вообще невидимый. О чем он и пишет. Большая часть людей ничего не видят. То есть при таком перемещении люди ничего фактически не видят. А если и видят, то это либо светлый шар, либо какое-то искажение. То есть они фактически очень редко видят, что происходит на самом деле. Тут же он в доказательстве этого приводит данные о том, что у него при полетах очень сильно барахлили часы и, возможно, даже календарь. Он спускался на знакомую поляну и смотрел, что происходит какое-то отклонение во времени в ту или иную сторону. Так что перемещаться ему удавалось не только в пространстве, а вроде бы как бы и во времени. Но во всех предыдущих видео, ссылки на которые будут в конце видео или в описании, я вам показывал, что умножение на это плоскостное умножение, умножение жды это объемное умножение для строительства различных мегалитических сооружений, а умножение ю это пространственно-временное, то есть при пространственно-временном перемещении всегда есть смещение во времени. Оно может быть большим, небольшим, весь вопрос, с какой скоростью вы движетесь и куда.
То есть при таких движениях природных включается не только пространство, но и время. Вот слева как раз одна из пробирок, потому что он брал с собой при перемещении насекомых, и после перемещения эти насекомые, у которых небольшие сроки жизни, они либо пропадали, либо, как здесь, прожигали дырки в трубках. То есть они как бы, для них или время текло больше, чем нужно, или меньше, то есть происходили временные изменения, то есть насекомые либо вообще исчезали, либо как бы двигались даже назад. Там описывают случай, как он взял с собой взрослого жука, он после того, как он с ним полетал, он превратился в куколку, то есть вернулся как бы назад. То есть это просто придумать, но это нереально. Ну, можно сказать, ну, взял да полетел, в чем проблема? И потом идите разбирайтесь. А здесь нет, и временное перемещение, и люди снизу не видят. Вот как он описывает, что там сенсация НЛО над Затулинкой. Снова пришельцы явно говорили о том, что мой полет засекли. Ну как? Опять же, как они видят его? Одни воспринимали феномен как светящиеся шары или диски, причем почему-то видели не один шар, а два. Другие утверждали, что летела настоящая тарелка с иллюминаторами и лучами. То есть, опять же, летит как бы человек на платформе, но из-за тех принципов, на которых он летит, образовывается видимое какое-то поле, которое видится как шар, а может даже несколько шаров, ну из-за как раз смещения во времени. Как казалось бы, но опять же, вот придумал этот Гребенников, ну давайте обратимся к другим источникам, которые его подтверждают. Потому что по рассказам местных жителей над урочищем Гремячее по сей день иногда можно видеть странные огненные шары примерно 2-метрового диаметра с хвостиком, которые могут превращаться в людей, легендарных подземных человеков Убедей Тюале. Вот вам и здрасте, как говорится. Вот вам и Гребенников, который все придумал. Ну вот вам и легенды, которым уже не одна сотня лет. И опять мы видим огненные шары. И эти огненные шары могут превращаться в подземных человечков. А кто такие они, эти людишки-то? Согласно местным преданиям, в здешних пещерах, опять же, пещерах, вот уже много тысяч лет живет карликовый народ, который здешние чуваши называют Убедей-Тюале. Это словосочетание можно перевести как человек мохнатой обезьяны, а также как человек-филин. Говорят, что даже в наше время эти странные существа, хоть и редко, но все же встречаются с людьми в здешних горах. Представьте себе карликом ростом не выше пупка среднего человека, но с огромными глазами и с лицом, покрытым не то шерстью, не то перьями. Вот вам примерное изображение его на картинках. Но опять же, делайте скидку на рост, и вполне вероятно, что это какой-то специальный костюм. Это все происходит, я так понял, в районе вот Самарской Луки, вот это Жигулевска, как раз города Самара. То есть, как вы видите, вот здесь слева картинка, такие ощущения, что здесь какие-то есть сооружения, отдаленно напоминающих пирамиды. То есть, это самарская аномалия, мы, может, ее даже там рассмотрим, потому что там множество, такое количество интересных фактов, что еще больше, чем с птицелюдьми связанных. Поэтому продолжим. В той же России летающий человек был зафиксирован на вершине горы Педан. Даже в середине 90-х годов американский журналист удалось заснять полет летающего человека над вершиной Педан и показать отснятый ролик по американскому телевидению. Ну, то, что я смог найти, вроде бы вот это, кадр оттуда. Ссылки на материалы, как всегда, в описании. После 1972 года гора Педан называется Ливадийская. Это одна из главенствующих высот Южного Приморья. Входит она в состав Ливадийского хребта. Является самой посещаемой вершиной Приморского края. И не зря. Кроме летающего человека, там еще и другие достопримечательности есть. Но по свидетельствам тех же очевидцев, так в 1944 году двое солдат стали очевидцами полета летающего человека, опять же в огненном шаре. В момент приземления услышали душераздирающий женский вопль и в панике бежали прочь. Ну, может, это просто какие-то особенности двигателя, что он такой громкий шум издает при посадке, чтобы не разбиться. По свидетельствам других очевидцев, это человек, который представляет собой ближе смесь летающей мыши с человеком. Третьи не раз наблюдали летающего человека над палатками туристов в лагере у подножия Педана.
Иногда существо опускалось в заросли и наблюдало за туристами. Но самое интересное, что вот Дмитрий Белоусов приводит фотографии с этой горы. И видно, что гора, она как бы искусственная вверху. То есть вверху это искусственное сооружение, которое когда-то кто-то составил. Вполне вероятно, что какая-то из пирамид или наоборот жилищ летающего человека. То есть это вполне вероятно, что это техногенное устройство вообще-то. Все ссылки на материалы, как всегда, в описании. Но, кроме того, у нас есть факты, которые говорят вот о таких райских птицах, именно из райской цивилизации уже, не из адской. Это райская птица алконост. Близ рая пребывает, на реке Ефрат бывает. Ну, без вариантов. Райская птица сирин. Чуть другого типа, но она тоже где-то на Ближнем Востоке была замечена. Но самое интересное, что подобное есть и на острове Пасхи. Вот вы все знаете про истуканов, но не знаете, что местным истуканам помогали изготавливать птицы-люди. Культ птицы-человека был сконцентрирован в священной деревне Оронга. Деревня Оронга расположена на гребне скалы между кратером вулкана Рана-Кау и океаном. То есть, опять же, кратер вулкана, пускай и не действующего. Там есть множество пещер. И культ птицы-человека. Вот вам христианская церковь острова Пасхи. Хотелось бы у вас узнать, какой это христианский святой с крыльями и птичьим клювом. Вот вам летающий человек. Ну, не очень большого роста по факту. Там еще один товарищ с крыльями. Ну, то может ангел. Но сам факт. А что это за христианский святой? Нет, это продолжение культа островитян как раз. Но мало того, что Эрнст Мулдашев, который там побывал, как раз и показывает куриные домики. То есть представляет собой груду из аккуратно сложенных камней высотой до 2 метров и площадью от 5 до 50 метров квадратных. Иногда несколько куриных домиков построены слитно друг с другом и образуют в комплексе большую груду камней, называемая таху. В этих таху обычно имеется несколько аккуратных отверстий, размером это 40 на 40 сантиметров. Когда они были там и попытались влезть в одну из этих дыр, гид остановил его, сказал, что это очень опасно, поскольку я могу встретиться с птицей-человеком. Направив фотографии как раз проход под землю под разрушенным куриным домиком. То есть, это куриные домики, они говорят, у нас там куры могут жить, но куры там не живут. А скорее всего это как раз связано с культом птицы-человека, который, когда там жили птицы-люди, могли опускаться под землю и опять же по подземным пещерам попадать в свою подземную цивилизацию. Райскую или адскую, вопрос открыт. Как вы видите, есть варианты. Но факт остается фактом. Такая знаменитое как бы место, но про культ птицы-человека знают очень немногие. Но самое интересное, что он же на этом не заканчивается. Если есть такое понятие, как тенгу, буквально означает небесная собака. Корни этого названия относятся к китайской мифологии, в которой есть существо со схожим именем Тяньхоу, небесная гончая. По легенде, на Китай упал метеорит огромных размеров, а его шлейф был похож на большой хвост. Опять же, огромное светящееся что-то с хвостом. И это и получило название как бы вот этому Тяньхоу, Тенгу. Так Тяньхоу получил свое имя, а Китай получил свою легенду о могущественном горном божестве, похожей на гибрид человека и собаки, обладающая вороньим клювом. Ну, то есть, очень много интересной информации открывается. Потому что, как мы вспоминаем, тот товарищ Гермес, который и являлся связующим между миром живых и миром мертвых, и даже богами, он частенько изображается с собачьей головой. И опять же из-за того, что он мог перемещаться. Он перемещался между миром живых, богов и людьми. Так что очень интересные аналогии получаются. Впервые тенгу, как японский леший, упоминается в повести о дупле, которая относится к концу X века. Данные записи были непосредственным образом связаны с горой Курама, которая находится близ Кубене и является обителью легендарного беловолосого короля Тенгу. Звали его Собзедо. Вот она, эта гора Курама, район к северу от Киото.
Она имеет большое культурно-историческое и культовое значение, используется как зона отдыха и место проведения фестиваля огня. Гора Курама покрыта вековыми кедрами, на горе имеется немало буддийских и синтоистских храмов. Ну, что перед нами, как не выход из полой земли. Посмотрите, какая гора, вполне вероятно войти и выйти. Очень множество, скорее всего, там пещер, что и позволяет этим летающим людям перемещаться. К самому старинному виду тенгу относится карасу. Это их живописцы изображали в виде вороноподобных существ, имеющих человеческое тело, а также сверхкрепкие зубы, которыми они могли легко перекусить железный меч, а на закуску наконечник копья. Ходили легенды, что именно эти тенгу особенно тщательно оберегали леса, в которых они обитали. Они без колебаний могли порвать на части людей, которые бездумно вырубали деревья. Однако тенгу могли поступить с такими злоумышленниками и по-другому. Они похищали человека, а через некоторое время отпускали его. После пережитого потрясения такие люди становились слабоумными, и в народе их называли похищенные тенгу. Вот вам изображение подобных тенгу, существ. Ну, очень интересные аналогии описываются. Также интересное сведение, что тенгу могут превращаться в человека, а также по своему желанию принимать облик самых различных животных. Также они могут общаться с людьми, не раскрывая рта, то есть телепатическая связь. Также без помощи крыльев они могут молниеносно переместиться из одного места в другое. А иногда тенгу могут посетить человека во сне без приглашений. Тенгу считаются покровителями боевых искусств, так как сами являются умелыми воинами. Тенгу отличаются своим стремлением к справедливости. Тенгу любит наказывать тщеславных и самодовольных самураев. Кроме того, им ненавистны люди с пороками и хвостунами. Что здесь можно сделать вывод? Телепатическое общение, возможность принимать различный облик, молниеносное перемещение, что по факту это телепортация. То есть вполне вероятно, что перед нами может быть кто угодно. Хоть иная форма жизни, хоть человек с сверхвозможностями, в том числе и техническими, и поэтому нас немножко дурачат, то уменьшаясь в размерах, то увеличиваясь, то принимая различные дикие облики, чтобы, как говорится, простой человек не лез куда ему не надо. Так что вариантов множество. Ну, продолжим, потому что подобный, птицеподобный бог является Гаруда в Индии. В древнеиндийской мифологии Гаруда – царь птиц. Или ездовое животное Вахана. То есть он Вишну перевозил. Гаруда в индуизме ездовая птица. С женским телом и головой. Перевозит, я так понимаю, бога Вишну. И борец со змеями-нагами. То есть в поздней ведической литературе он как раз был конем или птицей бога солнца. То есть обратите внимание на изображение. Ну, что самое интересное, что он получается как бы защитник от жителей подземного мира, змеи-людей. То есть очень интересно, кто он, что он собой представляет. Гаруда, второй сын мудреца Кашьяпы и Винаты, дочери Дакши. У Кашьяпы было две жены, между собой сестры, Кадра и Вината. И вот как-то Кадра попросила богов дать ей возможность родить 1000 могучих детей. И через 500 лет у нее родилась 1000 сыновей, могучих и мудрых волшебников-нагов, которые по виду напоминают громадных змей. А завистливая Вината в пику своей сестры попросила дать ей родить только 2 сыновей, так, чтобы те превзошли бы в славе всех детей Кадры. Но выжил только один, Гаруда. Опять, что мы здесь видим? Интересная легенда про то, что Гаруда как бы является защитником от змей-людей. И про наличие змей-людей, которые опять же живут под землей. И как я в прошлых видео показывал, занимаются генетическими экспериментами. Которых мы еще не раз встретим и рассмотрим, потому что информации про них масса. Ну, продолжим, потому что подобные существа, вот статуэтка Пазузу из собрания Лувра. На ней надпись: «Я бог Пазузу, сын бога Ханби, король злых ветров». Пазузу – демон юго-западного ветра, который приносил засуху и голод, засушливые сезоны и потопы во влажные. Но тут же Пазузу выступал в роли защитника людей от чумы и злых сил.
Опять же, с одной стороны вроде бы негатив, с другой стороны защитник. Тоже можно сказать про интересное божество Бес. Он же бес. Не отдельное божество, а собирательное название различных отличающихся друг от друга карликовых божеств, которые, начиная с эпохи Нового Царства, смешивались, сливаясь друг с другом. Вот вам перед вами как раз бронзовая статуэтка древнеегипетского божества Беса, он же, я так понимаю, бес, опять же, с крыльями. С одной стороны, там какой-то негатив к нему приписывается, а с другой стороны, как бы и положительные качества. Ну а что там в Америке? В бразильском фольклоре присутствуют сказки и легенды о том, что близ реки Арагуя, в большой пещере с незапамятных времен, жили купы-диеп, существа с телом человека и с перепончатыми крыльями летучей мыши. Время от времени эти существа нападали на заблудившихся воинов и охотников и убивали их. Все ссылки на материалы в описании по этому вопросу. Но, опять же, по всем данным, есть там гора Марсега, что означает летучая мышь в том регионе. В той горе есть огромная пещера с низким входом и с узким отверстием у самого свода, похожим на оконце. Там в незапамятные времена жили купи-диеп, существа с телом человека и с крыльями летучей мыши. Опять же гора и опять же эти существа. Также есть легенда у индейцев про бигхуты, не путать с бигфутами, с большеногими. То есть это бигхуты. Они издревле знают о летающих людях индейцы, которые проживают в гористых районах штатов Миссури и Пенсильвании. Опять же, гористые районы. Эти существа они называют бигхуты, то есть гигантские совы. Некоторые современные исследователи полагают, что в индейских легендах подразумевается вовсе не птица, а человекообразное крылатое существо, которое издает громкие устрашающие крики. Ну, если вспомнить Америку, вот множество фотографий, где, начиная с самого начала фотографии, видны птеродактили. Ну, то есть больше похожие на динозавров, которые вроде бы должны были вымереть. Ну вот, и на каждой фотографии, а таких я нашел как минимум 5, виден птеродактиль. И причем от маленьких до больших, ну и скажем так, и очень больших. Фейки это или не фейки, мы просто собираем информацию. И когда будем писать учебники, тогда, конечно, будем все серьезно проверять. И с доказательствами уже более конкретными показывать, что это да, это так, и есть, и по-другому никак. Сейчас это просто сбор информации, мы рассматриваем различные теории, чтобы понять, а что это вообще такое. Поэтому предлагаю сделать выводы. Птицелюди представляют собой не только иные формы жизни, отдаленно похожие на человека, но и техногенные устройства, которые могут использоваться подземными цивилизациями для перемещения по поверхности Земли. При различных условиях полета птицелюди могут быть видимы с Земли как яркие объекты в виде шаров или продолговатых огней, но в основном такие объекты с Земли невидимы. Все птицелюди обитают преимущественно в горных районах, рядом с вулканами, и распространены по всей Земле, что позволяет установить их возможную связь с подземными цивилизациями планеты. Ну, помните, повторение мать учения, но информация с первого раза никогда не усваивается. Смотрите видео столько раз, сколько нужно. Все ссылки на использованные материалы в описании под видео. Кнопочку еще нажмите, все откроется. Либо смотрите в конечных заставках к видео. Ну, не превращайтесь в четвертую обезьяну нашего времени, которая просто уткнулась в гаджет, ничего не видит и ничего не слышит. Напишите свой комментарий, поставьте лайк, подпишитесь на канал, поделитесь видео в социальных сетях, для того, чтобы здравомыслия стало больше, новые исследователи подключились к этому направлению, ну, больше информации на канале и в конечных заставках к видео. Также переходите на мой сайт, ссылка есть в первом закрепленном комментарии под каждым видео, там размещены мои статьи, в том числе и запрещенные на других платформах. Плюс там же существует и магазин. Магазин существует для тех, кто хочет и может поддержать мою деятельность, для того, чтобы я ее и продолжал. Я же смогу вам содействовать в том, чтобы вы узнали свое предназначение по дате рождения, либо освоили силу живой воды, проводили измерения, которые помогут понимать, что вы едите, что пьете. Плюс получили лучшие натуральные витамины, именно Иван-чай. Плюс, опять же, сила живой воды – это водород и озон.
Именно эти две структуры воды помогают нам сохранить здоровье и вылечиться от любых болезней, потому что они универсальны, подходят как одному человеку, как и всем членам семьи, и один раз купленные не требуют других расходников. Плюс, например, детектор электромагнитного излучения. Мы все живем в городах, а там огромное количество электромагнитных полей, и имея эти простые измерительные приборы, вы сможете не попадать под их влияние, а значит будете меньше болеть и дольше просто проживете без лекарств.